Так, 100 рамок для пранка готовы, ой, 64, надо еще чуть-чуть скрафтить, блин, это бред, я не могу отсюда достать, надо будет блок сломать, о, ребят, вы тоже тут, ну, в таком случае, всем привет, друзья, с вами всегда я, Дарди, вы мне просто житель, выйдет отсюда. Дарди, а ты бачишь что передала мэра? В смысле, что передал мэра? Ну, сама война и побачишь. Ладно. Ну что ж, ребят, с вами, как всегда, я Дарзи. Подписывайтесь на мой канал. Кстати, с прошлого видео очень батл людей подписалась на мой канал. И за это я вам дуже сильно благодарен. Очень сильно вам дякую. И давайте будем продолжать в том же темпе. Так, я надеюсь, вы уже подписались на мой канал и поставили лайк. О, жизнь, ну, кстати, что там уже? И выйдет из моего дома уже. Реально. Я, мне тут гостей не надо. Просто потому что так для Так. Блин, странные все жители. Ладно, фух. Мне надо найти жителя. Жителя рыбака. Опа. Блин, там стоит, кажется. Или кто там? Мне интересно, кто там по... Кто там стоит? А, блин! Ребят! Я забыла покрасить дом мэра. Черт него? привет, жители. Привет, Дарси. О, здорово, жители, а что вы тут все стоите? Да вы тут так, блин, стоит, не зачем ты мило. Красно хладного. смысле, а вы про кого-то говорите? Про Путина? Да нет, видишь, хуже. Мы говорим про нашего мэра. Стоп, сукись, а что ты зараз не собираешься делать? Эм, а что он ну, так с мэром? И я просто хочу тут докрасить дом мэра, то что видно шо... мне говорит, что тут, покрасить и за да, он мне заплатить? Дарзин делает вид, Дилкин делает, он вот просто работу делать и тебе до чего не заплатят. Это не вин, вроде бы договорчик подписан, посадил Дилкин. Дарзин, да, но вин нас всех обманул и мы за работу протестовать и да, будем хотеть другого мэра. Так. Подожди, я хочу сразу зайти до него запытать, что там делается. Так, жители, вы ждите тут. Да нет, мы, пожалуй, зайдем, нам я буду сначала в брону. Так, стоп, жители, не надо на ком если что, я сама разберусь. Так, здорово, мэр. Здорово, так, стоп, просто, не, не, надо, не надо. Смотри, а ты прошу сейчас ну, я думала, ты уже знаешь, что я обманул всех жителей. А у меня реально просто нету средств, чтобы обладать все эти услуги. Я выдал силы 26 статин и навронок от того жителя. Чего? И комплекс админ. В смысле, это, кстати, житель. И тем более админ 100% может подождать. Ну, из-за того, что админ, у него бы бабла дофигей. Дофига. А жителям ты что не надоешь, Бабу? Ну, блин, Дарди, ну ты понимаешь, у меня такая ситуация сложная. Ну, иди, кажу, это может быть ситуация сложная такая. Ну, Дарди, просто пойми меня сейчас, пожалуйста. О, меня денег нету. Да? А давай-ка проверим. В смысле, нет, да да, делать? Смер, ну чё, погнали? Зараз мы проверим, где какие ты беденький. Опа! <laughs> бедненький мэр, бедненький. А вот думаю, это вот что такое? Вот это вот. Что это такое? Вот это вот это вот это вот это вот це, вот это вот вот это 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 Говоришь, не не Нет, это Левида, как будто я настоящий мэр. Чего, в смысле? Ты что, типа не настоящий мэр? Ты же в нашей деревней управляешь. Ну, блин, да, я просто каждого мэра, а не будет И сюда просто вчера приходил, он еще, насколько я богатый. Какие туристы. И вот тут вот денежки. И вы не смотрели, и вы не понимаете, какие-то фальшивки. Фальшивки, говоришь. Мэр, Я тобі можу допомогти з тим, щоб тебе не побили жителі. Правда? Ну і як, і як. Я тобі заплачу. Н да, Оці тебя фальшивки може ставити собі. Ну я -да. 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 так Я зараз беру рамки. Я хотіла прокинути деяких життів. І, кстати, хто керує цей еще бой? житель Ники Отава. Я не знаю, где я... Не... я не туда. Ой, это что Это а, да, ничего, извини, мэр. Так, с... опа. Житель Ники Отава стоит. Тихонько в нашей деревне. Вот, вот целый вот. Житель, хочешь? А, оцей вот целый вот такие. Вин мне все ще... помогает, в... Нет, вообще-то вона. Ты что, вон уж мэр? Ну блин, там людей идее... просто никто не знает. А, це нам не помогало в, в... в о чем вот видео, какие зараз у вас на экране, ребят. Заходите, смотрите это видео и подписывайтесь на мой канал, кстати, Мне будет очень приятно. То что в... вчера, мы, точнее, не вчера, а три дня назад и даже уже четыре выдали газу так нормально и давайте продолжать в том же духе. Так, ладно, мы отвлекаемся от темы, от темы мир, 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 мир. мир. Вот ты, Мэр. Такс. Окей, я ее отвлеку, и толпа уйде. Я только при одном условии. После чего ты всем жителям отдашь долги. То, что мэр, ты не будешь не мэром. А ты не хороший мэр. И тебе надо им то, что так считает вся наша деревня. И... Короче, ладно, я тебе помогу. Только вам, И Блин, я не знаю, как ты будешь благодарить. Опа, ребятки, а я, кажется, знаю. Смотри, Мэр, зараз попробуй ты попросить зрителей, чтобы они не подписались на мой канал Дарти и поставили лайк. Ну что, давай, Погнали, Мэр. Жители? То игроки или кто то вообще дарит Дарти? Короче, видите, подпишитесь, пожалуйста, на канал Гарди, поставьте лайк. Ну что, так жалко нажать на кнопку? Вот такой вот червона. Давайте так. На кнопку зараз не нажмай, тильки лох. Да-да. <фиски> там житель зашел, все ничего. Да не, видно, да, ну, ты можно проживать дальше. Короче, ладно, вот так вот, ребят. Да, бачите, даже мэр моей деревни говорит, что вы подписались на мой канал. Так что давайте делаем. Ладно, мэр, я пришла. Только для чего мне как раз таки нравится. Понадобится у тебя вот фальшивка. Ты не против? Я Отлично. Так. О, привет. О, привет. Опа. А, а ты что тут делаешь? Да ничего, вот тут везде страдаю. Лучше бы, попросила жи, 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 жи. Лучше бы попросила моих ты попросила моих зрителей, которые дивились на канал без подписки, подписаться на мой канал. Поставь лайк. А, доброе, доброе, подпишитесь, поставьте лайк. Да-да. Так, сколько хм, у меня тут завородов? О, привет, жители, привет. Подожди, а у тебя вот тут завороды падают? Ребята, все иде по нашему плану. Все хорошо. Житель не обращает внимания. Ребятки, все нормально. Сейчас мы. Опа, я понял. Смыта попала собака. Уже нет? Так, ладно, ребятки. Угу. Угу. Опа. Так, ну все, будем ждать, и тут, И вот тут вот. Вот тут вот. Вот и, от, тут, вот, и от, тут. Все, погнали, давайте. Mm, блин, давайте раз не повое заброды. но какие же жители будут их оставлять? Так, шестьсот, что надо подобрать. Фу, фу. Ребят, вы на чудо в мою сторону. Ладно, погнали быстрее сюда. О, она идет прямо в церковь. У нее просто эти Блин, офигеть. Вот она уже подла. Так, а теперь у вас просто в чем мой план. Тут как раз есть табличка с дуба. Такой идеально все можно заколотить. Так, зараз поднимемся. Опа, Дарджи, Дарджи, так житель, выходи отсюда, так, Дарджи, привет, привет, так, ты не против Мы у нас тут, плановая перестановочка, дверь надо забрать, а, куда, куда, а, кстати, ты не бачила мои изумруды, там, на где случайно, нет, Дарджи, ты что, какие изумруды, я же, я какие ж... ж... изумруды, опа, мой изумрудик, Ладно, если найдешь, что мы не выбрали, блин. Да, да. И вот дальше. Что, что? А, ладно, ладно, тогда пока. Быстрее, ребят. Так, ладно, что Даже, даже. Да, да, что-то, что-то. Так. А начала чём был мэром. Так. Выбор житель. Так. Ребят, быстрее, быстрее, сюда, сюда. Эм, жители, жители. Давите. Я знаю прекрасно, что вот та вот девчина, которая работает в церкви, управляла вами. Я вам сразу скажу, это все не так. И мэр просто хотел взять с вас показатели. Показатели, насколько вы честны и достойны вы проживать в этой деревне. Или вы тут только за изумрудом. Или любите вы его по-настоящему смысле? А, так, в прямом тут а, такие просто произошло. А, а, в таком случае, когда это наши изумруды? Ну, я тебе точно могу сказать. Я не знаю, он в мэр просто сейчас собирается по дуже важным делам, как раз таки за изумрудами. Он съездит туда и их обязательно возьмет. А то а вот эта вот партия, фух. Вы приют для животных, да. О, это тоже хорошо, это тоже хорошо. Да, давайте это идеально буду. Я поддерживаю мэра. Кто поддерживает мэра, короче, подпишись на канал Дарзи. О, спасибо, спасибо, дякую вам, Валыки. Ладно, я я пойду тут. Тут надо просто мэру да и кухню продать. Так. Мэр, все. Идеально. Теперь только самое главное, тебе надо десь тут або замикаться, або выйти из дома и выехать отсюда на пару часов и вернуться уже с настоящими изумрудами. Вот это вот забирай. Если что, ты изумруды позвращаешь на Опа. Ну давай сюда, житель. Если что, ты изумруды ты отдав в фонд животных. И, кстати, когда я достаточно всем долги, и если у тебя останется то изумрудики, а ты их обязательно в фонд животных. И это будет мне такие спасибо. Доброе, я Фух, вроде бы отсюда выбралась. Так, все, жители, вам скоро все отдадут. Дякую. Это <гум> не мне, благодаря, Меру. Дякую, Меру. Ха, прикольная история. Так, быстрее сундук. Вот тут, вот тут. И. Все. Так, оп-оп-оп. Быстрее. Я эту табличку просто так вот прикрепила, и она, молодцы, весь этот час выйти отсюда. Погнали тут закрепить. Тут чуть-чуть пробыть. Угу, так. Все готово. Житель, ты куда, блин, пинаешься? Даже всю эту штуку мою распинаю. Так, ладно. она там стоит еще? Опа. Где она? Опа. Так, она... Блин, ну, пожалуйста, на обратно. Да. Вот так вот надо. Это ж все, что наш мэр. Мы все имеем право на ошибку. Ладно, ребят, мне кажется, на такие прекрасные ноте нашего видео надо заканчивать. А вам надо подписываться на мой канал и ставить лайки. Да-да, я вам советую, потому что потом буду легче найти мой канал. Вот так вот. Так что всем дякую за просмотр. Но видео будет через три дня с этим я, как всегда, опять опоздала. Хм. Ну, ладно, ребят, давайте. Всем удачи и всем пока. Пока. Не забудь подписаться и поставить лайк.